Ребята, скажу вам так, вкуснее супа, чем э, симстраф, страф но Лобановского нету. Вот есть хорошие, да, супы, там рамены, рамены, есть фобо, ебофо, и что бы не было, да. Но тайский уличный суп, то есть это настоящее произведение, вот кулинарное, по-настоящему. Мы не ленимся, мы не экономим. Смотрите, этот суп готовится 6 часов. 6 часов, с 6 часов утра, те, кто ездит по проспекту Лобановского, могут увидеть и посмотреть, да, что уже у нас горит свет. И свет светится, потому что мы готовим суп. Вот, суп. И потом на этом супе, на бульоне, который варится, еще потом доготавливается там ям. Поэтому приезжайте, пробуйте там ям, пробуйте уличный суп. Но я скажу, самодостаточно. Это первое, второе, третье и компот. Поэтому ждем вас, Лобановского 124Б, Ам.